мясо и птицу за 5 минут, буквально из тех ингредиентов, которые есть в холодильнике. Добавляем все ингредиенты, перемешиваем. Закрываем емкость и отправляем в холодильник на несколько часов или на ночь. Далее тушим на медленном огне под крышкой, предварительно обжарив на сковороде порезанную луковицу с 1 чайной ложкой масла. Мяско захотелось.